Дамы и господа, мое почтение, Гумилев Николай Степанович, ты пожалела, ты простила, и даже руку подала мне, когда в душе, где смерть бродила, и камня не было на камне. Так победитель благородный предоставляет без сомнения тому, кто был сейчас свободный, и жизнь, и даже часть именья. Все, что бессонными ночами из тьмы души я вызвал к свету, все, что даровано богами мне, воину и мне, поэту, все, пред твоей склоняясь властью, все дам и ничего не скрою. За ослепительное счастье хоть иногда побыть с тобою, лишь песен не проси ты милых, таких, как я слагал когда-то. Ты знаешь, я их петь не в силах, скрипучим голосом кастрата. Не накажи меня за эти слова, не ввергни снова в бездну. Когда-нибудь при лунном свете, раб истомленный, я исчезну. Я побегу в пустынном поле, через канавы и заборы, забыв себя и ужас боли, и все условия, договоры. И не узнаешь никогда ты, чтоб в сердце не вошла тревога, в какой болотине проклятой моя окончилась дорога. Всем спасибо.